Сегодня я покажу вам, как мы будем делать сладкий подарочек в таких вот баночках для своих любимых. Берем обыкновенные баночки с еврокрышкой, желательно. Вот такими крышечками. И покупаем всякие любимые сладости второй половинки. Заполняем Эти баночки разноцветными конфетками. Я подобрала вот такие вот шоколадки. Там на обороте у каждой шоколадки что про любовь. Любовь это гармония двух душ. Ну, в общем всякое такое интересное. Махи. Возьмем еще немножко разноцветных. И вот так заполнили. Можно еще досыпать, чтобы совсем полные были. Открываем. Вот так вот получается внутри. Далее делаем, чтобы было красивее. Сверху мы можем примерно вот такую краску, ткань. Сюда можно другого цвета. Вот, допустим, вот такую. Вот такие красивые баночки. Далее их можно обрезать лентой лентой или ниточкой любой и используем вот такие вырезанные из бумаги сердечки продеваем ниточку и привязываем сюда чтобы скрыть эту резиночку здесь можно будет написать пожелание на этом сердечке или написать от кого вот такие красивые получились баночки со сладостями и сердечками мы можем их упаковать в коробочку, положить с крышечкой, и либо по дарить всем разным людям, либо же положить в коробочку, подарить в коробочке дарите своим любимым побольше радости, улыбок и свое время. Это бесценно. Если понравилось видео, ставьте лайки и подписывайтесь на мой канал.